Всем привет, меня зовут Иван Подгорных. Я приглашаю вас записаться на мой урок, который в виде вебинара пройдет. Не хватает знаний и образования для инвестиций, а ты все равно сделай. Вот такую тему я выбрал для очередного своего урока, потому что я, когда начал инвестирование, у меня не было высшего образования. У меня было среднее образование, техникум, колледж по электрооборудованию. Но это мне было вполне достаточно, чтобы начать инвестировать. То есть знания не надо было, образования не надо было специфического. Но хотя после я и получил образование в сфере финансов, нас в вузе, в академии не учили, как инвестировать. То есть я просто более глубоко узнал какие-то процессы, но это совсем не помогло. Инвестируя точно так же, как до того, как поступил на высшее образование. Так вот, как вам все равно инвестировать, если даже у вас не хватает знаний и образования? Вы записывайтесь вот тут внизу в форму и до встречи на уроке.